Ну что ж ты так ругаешься? Ну ты же, ты же мусульманин, зачем же ты так ругаешься? Ты же не мы, а ты мусульманин ты. Или ты не мусульманин? Да я просто ну, предположил. А что если не мусульманин, если христианин, то можно ругаться матом, да? Только что прошел великий праздник Пасхи, так сказать. Да. Ну я же не буду за тобой повторять, ну что-то за глупая какая-то провокация. Я же человек воцерковленный. Кстати, ну ты верующий человек. Вот, я вот капелланом работаю. Это священник армейский. Грехи. Грехи отпускаю. Что недавно был? Ты военный, что ли, да? Ну, конечно, да. капеллан это армейский а. священник. А, все, понял. То есть ты в церкви ходишь исключительно, ну там вина попить, я так понимаю, да? Я? Да. Почему? Я не знаю. Ты говоришь, что был у капеллана. А не знаешь, кто такой капеллан. Ну, я просто не знал, как именно, ну, как это называется священник я знал священник, и все. Именно Капиван, Капиван, я это первый раз слышу. Ну, понимаешь, в чем дело? В нашей э, российской э, второй армии мира э, служат представители различных религий. Не только, христи... да. не только христиане. Да. У нас даже буддисты есть. Да. Так вот, Капилан это армейский священник, который объединяет в своем лице э, вот все эти религии и. Э, Ему позволено выступать от имени любой из них. То есть сегодня ага. я, значит, мусульманин, завтра я буддист, послезавтра я иудей, послепослезавтра христианин. Представляешь, какая у меня хорошая ага. работа? Ага. И все же бабки несут. Никто же умирать не хочет. Хочешь быть капелланом? Представляешь, такой маленький, а уже капеллан. Для этого надо Ну, я этим. извиняюсь там, если я заматерился, я извиняюсь, я не хотел, тем более при старших. Отпускаю тебе грехи твои. Значит, э, сходишь 44 раза вокруг мечети в городе Моздок, два раза вокруг мечети в городе Грозный, шесть раз вокруг храма Христа Спасителя в Москве. Угу. А вы откуда вообще сами? Город герой Белгород а вы не знаете там у врача здесь Гоглоев, Гоглоев. здесь живет полмиллиона там... человек во что ребят там вот один самый хороший врач гаглоев ну фамилия не знаю может быть и знаю я много врачей знаю я часто бываю в нашем госпитале отпускаю умирающим грехи но я же все больше с умирающими общаюсь чем с врачами mm. А -а -а. Он тоже из Белгорода и помогает тоже людям. Врач. И вот он родственник мой, так сказать. А ты сам врач? Не, не. А Я ты... не... Над... А ты да на кого? нам по 18 лет какие врачи. А на кого? Еще. на кого вы учитесь? Ну, он на юриста учится, я еще в 11 там его час на А так ты не совершеннолетний, что ли? Ну вот мне 17 еще. Ну что же с тобой вот это Давай совершеннолетнего сюда, это нельзя так. Да, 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 да слушаю ты вас. Ты на юриста учишься, а где? У нас во Владикавказе. Ты в Владикавказе живешь? Да, да, да. А ну-ка скажи мне, юрист, Сейчас мы тебя проэкзаменуем. Э, чем отличается... Не, не, я э, такие вопросы не я, я же еще ничего не спросил. Да. да я особо не хожу на учебу. А, то есть за, за бухло, за, за, за Магарыч покупаешь, да? Нет, за какое бухло? Ну, взятки, да, взятки не... носишь. Как называю? Чего вы ответили? Вопрос-вопрос. Э, я же ничего не успел, ничего спросить. Ты сказал, не знаю. Ну я подумал, может, отвечу. А. Ну хорошо. С первого курса тебя спрошу. Э, чем отличается э, правовая система государства от системы права в государстве? Ай, блин! Э... Я простой вопрос задал. Правовую систему <с> -правовую> не следует Путать, путать. Система. не следует путать с системой права. И почему? Правовую систему не следует путать с системой права. права. И Системная, почему? Которая является часть правовой системы. Система права частью правовой системы. Ну да. Это вопрос не в этом состоял. Чем они отличаются? Чем отличаются они? Хорошо, какие ты можешь мне назвать правовые правовой системы? Культура. Какие э, две или три правовые системы ты можешь мне назвать? Блин, какие вы вопросы трудные задаете. Хороший юрист будет. Не, ну я э, в сфере юриста я не иду. Мне чисто образование юридическое нужно. Очень интересно, а зачем? Э, ну, я буду поступать чем-то, чего-нибудь такое хочу, работать в дальнейшем. Ну, кем? Спецназ, спецназ чем-то такое. Спецназе не нужно юридическое образование. А что там нужно? История? История там не и... особенно нужна. Было бы неплохо а военной... Покажите, вы расскажите мне, а что там нужно? Ну, необходимо немножко мозговой иметь и уметь лупить людей. А ты в какой спецназ? Владимир. Ты в какой э, спецназ хочешь? В Милицейский или в армейский? Гром. Или в армейский? Гром. Груп? Армейский, да, да, да. Армейский. А или полицейский тоже? Ну, это не одно и то да. же. А, а ну расскажите мне. А зачем, ты, а зачем ты хочешь идти в спецназ? Ты э, живешь в Володем. Владимир... Мне нравится, эта сфера мне нравится. Работать. А ты кто по этническому происхождению? По какому? Этническому. Ну, предки, это что это предки твои, кто были? Аланы. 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 Ты собираешься в э, спецназ армии Алании эти или в русский? Блин, вы такие вопросы задаете, вы меня случайно не на записи экрана не сливайте, я, я работаю в Белгородском городском военкомате. И задавая подобные вопросы, составляю для себя психологический портрет будущего рекрута. Не, просто куда-нибудь закинете, как-то будет. Не, так ну, сказать. ты же понимаешь, ведь проблема состоит не в том, что я задаю сложные вопросы. Я задаю вопросы очень простые. А проблема в том состоит, что ты ничем не интересуешься. Не-не-не, мы о вас перебью сейчас. Вы же говорили вот тогда вот, под всем, когда вы разговаривали, что вы священник, да? Да, Ну, в военкомате, в а армии, сейчас, в армии же. В армии, в армии священник. а а Все-все, -а. понял. А расскажите, что там нужно, что им расскажите про сам еще, не такие взрослые, как тебе у сказать? старшего. Что тебе сказать? Нужно э, иметь голову на плечах. Нужно понимать, что э, совершать подлые поступки неправильно. Нужно понимать, ну, это, да. нужно понимать, что э, бороться со своим народом, даже если приказывает Верховный, неправильно. Нужно понимать, что идти на чужую землю с войной неправильно. Нужно понимать простые вещи. Но я боюсь, это тебя не это же просто так. А вы в военкомате какая у вас должность? Капеллан. Чего вы так агрессивно сказали? Да потому что я уже пятый раз говорю. Священник я. А, пила, это а чё... где в военкомате священник священник. Я уже в трех военкоматах был, ни одного священника не было. Ну видел. ты просто не спрашивал. В любом военкомате есть священник. Думаю, потому что был... приходят, приходят матери, сестры погибших э, на этой войне э, солдат, и э, с ними приходится общаться священнику военному. И что вы им говорите? Человека нету. Ну, то, что обычно говорят священники. Бог простит. А, а что вы, э, ну вы так, задавали мне вопросы, и сейчас чуть остановились. Ну, вы не хотите что отвечать, не знаете ответов. Я не хочу вас, ну, грубо говоря, <свят> дальше нет, нет, спрашивать. В, какие, в сфере юридического особо так знаю. Ну, я имею юридическое так, образование. Это. Вот я когда-то лет 20, ну или сколько-то там лет назад закончил юридический э, вуз. но это же было очень давно, я помню. А ты сейчас учишься и не помнишь. А, ну, да. но я так не я особо так не появляюсь. Что бы тебе посоветовать? На жизнь что посоветуете? Как-никак, вы же старше. А почему тут старше? Старше же не значит умнее. Что бы тебе посоветовать? Я бы тебе посоветовал не идти в армию. Почему? Чтобы в старости совесть твоя была чиста. А почему, почему? Мне вот это вот сейчас очень интересно. Ну, тебе придется самому прийти к ответу на этот вопрос. Знаешь, я не раздаю рыбу, я раздаю удочки. Алло. Понял? Алло. Давай. Привет. Пока. Боже, неужели, неужели не так можно быть таким недологом, а? Ну, скажите мне, будь ласка.